красавица. Такая красивая, как эти розочки. Могу? Спасибо. Спасибо. Сейчас будут кое-что показывать. Скажите. Давай. Долго собираюсь. Все уже на месте? Жена, выбрав однажды дорогу познаний, почетен и важен жизни ответ. Нет для нее другого призвания, чем дарить юным студентам свой свет. События в жизни, главное самое, счастье безмерное ждет впереди. Вот, назвалась она именем мамы, дочка и ручки прильнули груди. Мамина гордость, род продолжая, вырос мальчишка на радость семье. Силу мужскую приумножая, защитником стал в материнской судьбе. Вот подросли, окрепли чудесные, жизни цветы, дочка стала жена. Смотрит на бабушку глазки прелестные, вторит с душою внучат имена. Время несется, шаги семенинные, сложнее успевать за тобою судьба. Сердце взрывает порывы сильными, история пишется, внучка, жена. Женщина чуткая, мудрая, сильная, любимого мужа согрета теплом, душою родною, вечно хранимая, полон уюта и радости дома. Где же та девочка с тугими косами, доченька славная, мама, жена? Бабушке милой спешим мы с вопросами, ты посмотри, да ведь это она! Те же чудесные русые волосы, взглядом родным взглянет из-под ресниц. Лишь прикоснулись к ней времени голосы, узнаем ее мы средь тысячи лиц. Пусть не нагонят ее испытания, светом лучистым наполнятся дни. Болесть и грусть мы подвергнем изгнанию, пусть никогда не вернутся. Да.